Жил-был на свете слон, очень большой, совсем некрасивый, но очень добрый. Звали его Лони. Однажды он пошел гулять, шел и пришел к пылающему костру. Возле костра грелась белая уточка, а рядом был пруд, уточкин пруд, и высокое пламя костра отражалось в нем, как в зеркале. Лони остановился, чтобы полюбоваться и на костер, и на его отражение в воде, и на белую уточку. Но тут набежала тучка, и стал накрапывать дождь. Костер испугался. «Если дождь разойдется, я погиб!» – всхлипнул он. «Ах, что ты? Не плачь!» – сказала белая уточка. «Не то сам себя зальешь слезами!» Уточку звали Миранда. «Постараюсь!» – сказал костер. «Не унывай, дружище!» – сказал Лони и подул на костер. Костер чуть-чуть разгорелся и повеселел, но дождь лил все сильнее и сильнее. И тогда Лони попросил белую уточку лететь скорее к тучке и сказать ей, что если она не перестанет поливать дождем, он, Лони, так дунет, что развеет всю тучку, и от нее ни облачка не останется. Миранда полетела к тучке, все и сказала, как велел Лони. «Ой, прости, пожалуйста», — сказала тучка. «Дело в том, что когда я увидела тебя, я подумала, утки больше всего на свете любят плескаться в воде. И я полила тебя дождем. Больше я не буду». «Спасибо», — сказала Миранда и полетела назад, а тучка полетела в другую сторону, не жалея сил. Лони дул и дул на костер, и костер разгорался ярче прежнего. Он был очень доволен. Но теперь Миранда загрустила. «Что с тобой?» – спросил ее Лони. Я так люблю дождик», – призналась Миранда. «Все утки любят». «Ну, этому горю нетрудно помочь», – сказал Лони. Он опустил хобот в пруд, набрал побольше воды и обдал уточку настоящим ливнем. Миранда захлопала крыльями, закрякала от удовольствия. «Эх, какой настоящий дождь! Даже лучше, чем настоящий!» — радовалась она. Лони снова опустил хобот в пруд, набрал побольше воды и опять полил белую уточку дождем. А потом набрал побольше воздуха и подул на костер. Но вот пришло время возвращаться ему домой. Лони сказал «до свидания» и пошел. Миранда долго смотрела ему вслед. И ей казалось, что он становится все меньше и меньше. Наконец, Лони совсем исчез из глаз. Тогда Миранда подбросила в костер веточек, спрятала голову под крыло и заснула.